Здравствуйте, друзья! Сегодня у нас на ремонте принтер HP LaserJet M125. Поступил он со слов клиента грязная печать. Сейчас я вам покажу. Так, ну это, наверное, клиент приложил. Это еще не страшно. Печатаем демонстрационную страницу. Во-первых, он шумит. Там что-то с шестернями. И вот такая у него мазня по бокам. То есть, ну, это проблема в термопленке, я уже проверил. Она очень сильно изношена по бокам. Аппарат прошел 228 тысяч страниц. Понятно, что пленка уже менялась неоднократно здесь, но все равно, как бы, ресурс, в принципе, для этой модели, ну, достаточно такой немаленький, так скажем. Выключаем принтер. Откручиваем. Раз, два. Снимаем сначала эту крышку, снимаем ее с этой стороны. Просто отводим в сторону. И она еще немного снизу крепится. Примерно где-то по центру. Да, вот здесь вот. Она, в принципе, легко слезает, крышка эта. И здесь просто отводим ее в сторону, потому что здесь вот выступ идет. Снимаем вот эту часть лицевую, а потом уже вот эту крышку. Потому что эта крышка блокируется вот этой крышкой и лицевой. Отстегиваем вот этот шлейф. Ну, можно сразу же и вот этот отстегнуть. Это от сканера, нам все равно его снимать придется. В принципе, можно его снять сразу же. Открываем сканер. Здесь идет клипса черная. Ну, вот сверху видно прямо. На нее надо нажать сверху, для того, чтобы вывести вот этот кронштейн. Только при этом самом придерживайте сам сканер. Снимаем кронштейн. Высвобождаем шлейф вместе с ферритовым кольцом. И все, просто его вот наверх снимаем и все. Снимем вот эту крышку сразу же. Просто вот с рычагов здесь отводим рычаги. Раз, два. Только без фанатизма, не сломайте их. Это немножко держится на фиксаторах, там на клипсах. Просто сдергиваем ее так в сторону. Опс, все. Этот рычаг приводит и отводит шестерню, которая в свою очередь приводит в действие фотовал. Все это снимаем. Далее откручиваем. Раз, два. И вот здесь вот третий. На нем закручен здесь проводочек. То есть вот этот откручиваем и вот эти два. Вот здесь с двух сторон. Там идут тоже такие защелки. Отводим их и наверх поднимаем. Оп, все. Вот он отвелся. Снимаем вот с этих петель. Ну, вот пластик тут заходит, видно. И здесь. И вот здесь у нее идет такая клипса. Достаточно такая неудобная она. Мощная. Вот все, спрыгнул он. Вот эти клипсы. Она вроде маленькая, но она цепляет там сильно. И вместе со шлейфом все это вынимаем. Вот проводок, который прикручен был здесь. Далее снимем вот эту крышку. Отводим здесь. Отведем здесь в сторону. У нас отошла она. Вот здесь. И снизу она еще держится. Тоже где-то по центру примерно. Да. Далее снимем вверх. Откручиваем. Раз, два, три, 4. И вот здесь вот 5, 6. Снимем вверх. Освобождаем здесь немножко рычажок, чтобы с ним не оторвать. Снимаем вот эту крышку, просто ее вот таким образом. Вот у нас печка. Далее давайте снимем вот эту штангу. Откручиваем. Раз, два, три. Снимем вот эту часть. Отсоединяем вот эти два шлейфа. И вот этот. Вот эти. Далее снимем вот эту планку черную, для того, чтобы нам подобраться. Вот там ну, болт закручен, надо нам его открутить, для того, чтобы снять все вместе с платой. Каркас есть. Здесь клипса такая есть, просто ее нажимаем и вверх вытаскиваем. Немножко неудобно, конечно, ну можно открутить плату для удобства, но как-то я приноровился уже так. Откручиваем. Раз, два, три, 4, 5. Весь этот каркас полностью снимем. Снимаем эту часть все. Вот таким образом она вся снимается. Убираем вот этот кусок пластика. Отсоединяем шлейфа. Сначала вот этот отсоединяем.
розовый. Далее отсоединяем печку, то есть непосредственно питание на термоэлемент. На клипсу нажимаем и выдергиваем. Далее высвобождаем все вот эти 3 шлейфа. Далее снимем вот эту направляющую для шлейфов. Откручиваем. Раз, два. И вот здесь вот третий. Вот тут. Снимаем печку наверх. Сняли термоузел. Откручиваем. Раз, два. Снимем вот эту направляющую. Отводим рычажки. Поднимаем ее и выводим в сторону. Здесь у нее 2 выступа цепляются вот здесь. Далее снимем пружины. Предварительно освободим вот этот шлейф. И снимаем вот эти 2 пружины. Одна здесь, другая тут. Аккуратно снимаем рычаг. Снимаем вот эту часть. То же самое здесь. Снимаем вот этот рычаг и снимаем вот этот зажим. Как вы уже заметили, пленка здесь, мягко говоря, в финишном состоянии. То есть все, она уже вся истерта как да нельзя. Сразу же давайте просмотрим, что у нас тут с резиновым валом. Снимем вот эту планку направляющую, клипсу поднимаем вверх и отводим в правую сторону. Проверяем сам резиновый вал. Резиновый вал у нас в хорошем состоянии. Мы его менять не будем, он исправен. Бушинги смотрим вот здесь и здесь по износу. Бушинги тоже в хорошем состоянии. Они когда сильно изношены, у них вот эта вот кромка, она будет по толщине разниться. То есть здесь она может толщина меньше быть, а здесь как обычно. Вот, но в нашем случае они все обе в прекрасном состоянии. Они, может, были смазаны. Вот, но мы их сейчас почистим и смажем. Смазать можно их либо смазкой для термопленок, любой высокотемпературной смазкой. Также убираем старую смазку здесь, на самой оси резинового вала. Устанавливаем обратно резиновый вал и установим обратно эту направляющую. Переходим к термопленке, снимаем здесь фиксатор просто в сторону, снимаем саму пленку, убираем всю отсюда смазку старую. Я это делаю все туалетной бумагой, либо салфетками можно каким-нибудь. Снимаем клемму, поджимаем вот здесь вот фиксатор. И снимем термоэлемент. Бывает, термоэлемент перекипает, если пленка рвется и при этом используется принтер, тонер налипает там и коксуется. Для этого у меня есть вот такая стяжка, такая достаточно плотная, обычная стяжка. И я где-то либо с этой стороны, либо с этой просто подлезаю туда и аккуратненько начинаю туда ее затаскивать. И она потихонечку отходит, термоэлемент. Ну и, соответственно, там все вычищается уже. Потому что так, если вы будете тянуть перекипевший термоэлемент, он просто сломается. Он достаточно хрупкий. Сейчас это все дело я вычищу. Термоэлемент сам. Вот здесь все полностью, все по бокам, везде, все, старую смазку, всю вычищаем. Полностью вообще, все протираем. Так, все я вычистил. Все чистенько. Никаких тонеров, грязи какой-нибудь, смазки старой и так далее. Ничего нету. То есть все вычищено полностью. Далее устанавливаем термоэлемент. Использовать я буду смазку HP 300, таких вот покупаемых тюбиках. Ну, ссылку кину в описании. Также, в принципе, термопленку, которую мы используем. Вот она. Она идет для аппаратов HP LaserJet M15A, но это универсальная такая своего рода пленка. Я уже про нее как-то говорил. Это цетовская пленка, кстати. Она раньше была для моделей там 2055, там Canon 1133 и так далее. Но это все одно и то же. То есть она вот на всех этих аппаратах работает. 1320, 1010, 1005 аппараты. Прекрасно работает. Мы ее давно эксплуатируем. И вот с ней идет уже, в принципе, смазка. Вот эта. Вот она здесь находится. Вот. То есть, ну, можно ее, в принципе, использовать. Но
Я эту смазку использую там потом для бушингов при разборке принтеров и так далее. Она потому что высокотемпературная. Вот у меня тут она копится. Но я ее не израсходую, потому что у меня есть для этих дел смазка. Хотя, ну, как бы я оставил и с той смазкой, все прекрасно работает точно так же. Так, все, смазал я. Также смазал вот здесь вот фиксаторы и здесь тоже. Устанавливаем пленку. Устанавливаем вот этим кольцом в эту сторону. Одеваем клипсу. В принципе, все. Дальше все собираем в обратном порядке, точно так же, как и разбирали. В начале видео я говорил, показывал точнее. Слышно было, что он гудел, шумел. Проблема это вот в этой шестерне. Шестерня привода печки. Вот это вот белая. Вот эта шестерня, как правило, ходит очень долго, а вот это часто изнашивается очень, и из-за нее появляется этот гул. Давайте поменяем, но предварительно хочу кое-что рассказать. В общем, заказывал я тут как-то шестерни, вот такие вот, как бы для этого принтера, это у нас принтер HP M125, вот с этим парт-номером. Это шестерни идут для принтеров M201, M225 HP-шек и прописаны еще M125, 126, 127, но они не подходят. Потому как здесь у шестерни, вот у этой идет 23 зубца, а у этой идет 56. А вот у этой шестерни идет 24 зубца у этой шестерни, 58 у этой. То есть она по диаметру чуть больше, чем вот эта шестерня. Ну и по выступам здесь я сниму, покажу. То есть она не подходит. Я не знаю, почему поставщики указывают еще попутно модели вот эти вот M125, 124 с этими шестернями. Хотя они, ну, не подходят они. Они больше будут подходить к шестерням, которые вот идут для аппаратов шпишек 1102, ну P1102, 1007, 1008 и так далее. Они потому что одинаковые вообще и по зубцам, и по посадочным местам. Ну вообще они одинаковые. То есть они, можно сказать, взаимозаменяемые. Еще есть, по-моему, RU6 0018. Все то же самое. А вот для этого аппарата идут конкретно шестерни. Вот чисто на них, короче. То есть вот эти вот серии M125, 126, 127, 128. И, по-моему, M28 еще. Вот у него парт номер RU7 0753. И она по диаметру, вот эта шестерня, она больше идет. И это чуть-чуть больше. Ну и посадочные места разные. То есть здесь он выступ больше. То есть он толще здесь. А вот у этих шестерен он тонкий, так скажем. Вот, если сравнить. Эти выступы разные. То есть она не подойдет, шестерня вот эта. С этой стороны вроде все одинаково. Но, как я и говорил, по диаметру они разные. То есть вот я прислоняю. Видите, одна короче. Потому что здесь шестерня стоит по диаметру больше, потому что зубцов больше идут. Что у этой, что у этой. Так что вроде бы как бы визуально они одинаковые. Тоже здесь зубцы идут косые, здесь прямые. Но тем не менее она, ну, не подходит. Это я не так давно просто столкнулся с этим. Потому что заказывал, говорю, шестерни. Там был перечень M125 принтер, вот этот. Но она не подходит. Я не знаю, либо ревизии разные принтеров. Сомневаюсь, конечно. В общем, на данные аппараты нужна шестерня вот с этим парт номером RU7 0753. У нее идет 24 зубца здесь, то есть на один больше, чем у этих шестерен. И 58 здесь, на 2 зубца больше, чем у этих шестерен. Соответственно, они по радиусу будут отличаться. Давайте снимем редуктор для того, чтобы нам заменить эту шестерню. Откручиваем. Раз, два, три, 4 винта. Начинаем откручивать вот эти пока. Вот этот будет самый крайний. Мы принтер поставим вот таким образом, для того, чтобы у нас не вывалились шестерни. Теперь берем принтер. Там сзади переживать не за что, ничего там не сломается. Принтер достаточно легкий. И откручиваем последние винты здесь. Снимаем крышку аккуратно. Все, видите, у нас все шестерни остались здесь на месте. Если боком будет стоять, то это все, половина тут шестерен с пружинкой может высыпаться. И вот наша шестерня. Снимаем вот эту пружинку и снимаем вот эту шестерню в сборе. Сначала эту, потом вот эту. И вот эта шестерня, у нее вот изнашиваются зубчики здесь. Ну, это видно, вот я-то здесь уже вижу, что они скошены очень сильно. Сейчас попробую показать вам более наглядно. Они как бы, шестерни-то здесь, зубцы-то у этой шестерни, они как острыми такие становятся.
Вот если сравнить, вот с этой стороны получается площадь зубцов, она вообще срезана, изношена. Из-за этого и звук такой, шум, гул появляется у принтеров подобных. Это все из-за шестерни привода термоузла. Еще к тому же я смотрю, что-то у нас здесь все шестерни сухие, хотя на этих аппаратах, как правило, они все смазаны очень обильно, а здесь почему-то смазки вообще мало. Что мы сделаем? Мы сейчас смажем все шестерни здесь, смажем по области какой-то, потом, когда крутиться все это начнет, здесь она вся распределится. Давайте снимем вот эту, пока, вон, видите, тут уже пластилин, короче, то есть тут как таковой смазки-то уже нету. Потом просто может появиться вообще такой гул, общий, так скажем, уже. Смазываем смазкой, обычной смазкой для пластиковых шестерен. Давайте начнем, смажем. Начнем с этой шестерни, по зубцам вот так вот ведем и чуть-чуть выдавливаем. Устанавливаем эту обратно шестерню. Она вся у нас сейчас замазучена. Давайте пока снимем эту шестерню. Смажем шестерню, которую мы будем устанавливать. В первую очередь смазываем здесь ось, все вот эти выступы. Установим сначала эту шестерню. Давайте смажем вот эту шестерню. Здесь уже просто зубцы смазываем. Устанавливаем ее сюда. Теперь давайте смажем вот эту шестерню. Это надо все смазывать. Если вот такой вот нюанс обнаружили, так скажем, как в моем случае, то смазывайте обязательно их, потому что если не вы, то кто? Смазал я все шестерни так обильненько. В данном случае хуже точно не будет. Чем больше смазки, тем лучше. Редуктор будет работать тише, мягче. Ну и соответственно не будет преждевременного износа шестерен. Устанавливаем обратно пружинку вот сюда и устанавливаем крышку. Придерживаем и давайте закрутим. На самом деле, вот эту шестерню как таковой необходимости менять нету, потому что она никогда не изнашивается. Вот это. Но продают просто поставщики уже в сборе их. Ну и, соответственно, меняем их в сборе. А так можно вообще, вот если найти отдельно, вот это только менять. Потому что это вообще шестерня никогда не изнашивается. То есть я за свое время ни разу не видел, чтобы мне не попадались аппараты, чтобы вот эта шестерня износилась. Так, ну все, в принципе. Сейчас все, дальше продолжаем сборку. Собираемся в обратном порядке. И уже проверим, как будет все печатать. Пропал ли у нас гул и так далее. Слушаем. Ну все, как слышно, принтер перестал гудеть. Работает тихо. Давайте распечатаем демо-страницу. Ну все, ничего не смазывает. Печатает чистенько. Вот так вот у нас мазал он. Вот здесь, здесь, я в начале видео показывал. Давайте проверим на смазывание. Ничего не смазывается, все закрепляется отлично текст. То, что редуктор у нас там сухой весь был, в принципе, неудивительно, потому что он отпечатал 228 тысяч страниц. Это как бы огромный ресурс для этого аппарата на самом деле. Поэтому редуктор там и выработался, смазка вся. Как-то так. Все. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал. Всем пока.